И вот «Буран» почти готов. Для его перевозки с московского завода на Байконур была переоборудована знаменитая МК Владимира Месищева. Глядя на эту авиационную сцепку, не верилось, что изящный самолет может поднять такую громадину. Тем не менее, эта конструкция взлетела и взяла курс на Байконур. Приближался день пуска. Испытатели, учившие «Буран» летать, очень хотели быть на его борту. Но с самого начала решение было однозначным. «Буран» полетит без пилота и сядет в автоматическом режиме. 15 ноября 1988 года. Погода портилась на глазах. Накануне старта было штормовое предупреждение. Скорость ветра достигала 20 метров в секунду. Главные конструкторы долго совещались, но все-таки дали разрешение на старт. Этот момент, наконец, наступил. В такие минуты все слова кажутся лишними. Он вышел на орбиту. Ему предстояло сделать 2 витка. Всего лишь на 1 больше, чем в свое время сделал Гагарин. Как похожи 2 этих события, и какая пропасть лежит между ними. Наши космические победы стали возможны благодаря усилиям миллионов людей. «Буран» был обречен. Многие понимали, что его первый полет, скорее всего, окажется последним. «Буран» шел на посадку. Трудно было поверить, что он делает это самостоятельно. Борясь с сильным боковым ветром, «Буран» подошел к земле и коснулся бетонки почти в центре расчетного ромба. Самолет пробежал по полосе и замер, отклонившись от осевой линии меньше, чем на метр. Это была наивысшая точка траектории развития советской космонавтики. Событие попало в Книгу рекордов Гиннесса как первая в мире полностью автоматическая посадка орбитального корабля.